Эксперты, криминалисты и судовые медики из всей Украины смагаются за звание самых спортивных. У Бресте проходит чемпионат по волейболу сярод род у Держкомитета судовых экспертиз. За баталиями сочила Мария Вячорка. гонки, настольный теннис, шахматы и футбол, легкоатлетичный кросс и волейбол. Гэтые виды спорта выходят у программы спартакияды Державного комитета судовых экспертиз. Я, в частности, большой любитель спорта, э, волейбола, в том числе поэтому мы позиционируем свой комитет своих работников с здоровым образом жизни, с спортивным духом, поэтому ну, максимально прикладываем все усилия, чтобы такие мероприятия проводились. Полновартосная спартакиада у такой молодой структуры, а комитету судовых экспертиз недавно исполнилось два года, проходит у першиню. Однако у волейбол тут гуляют другие год запар. Заявились и свои фавориты. Сярод их команда Брестской в области. У минулым годе они завершили турнир на другим месте. Постараемся в этом году Выступить не хуже, тем более выступаем в родных стенах, как говорится, родные стены тоже помогают. Помимо нашей работы, спасибо, что вот у нас есть такая возможность, руководство нам предоставляет возможность заниматься... Спортом, который помогает развиваться, развиваться не только физически, но и умственно, потому что волейбол это умственная игра. У первым бои на пляцовце спорткомплексу Виктория команда Гомельская в области сустрелась с командой центрального аппарата комитета судовых экспертиз из Минска. У Сягу в поборницах принимают дел 8 команд, 2 столичных и 6 областных. Спаборництвы, по словах организаторов, умацовывают дух и физическую подрыхтовку, дозволяют взаимодействовать людям с разных областей. И, окромя всего иншего, доставляют задовольнение и выступают разрадкой для супрацовников комитета. Мария Вечерка, Александр Воронин, областные новины, Брест.